Здорово всем, кто смотрит это видео про распиновку камеры Hikvision. То есть вот имеется камера, я ее открыл. Чтобы ее открыть, надо снять верхний кожух, потом отверткой вот сюда вот надавить. И крышечка снимется. За ней по углам 4 винта. Откручиваем и открываем. Вот здесь такой разъем общий. И вот это выходная фишка. И это фишка питания. Ну и вот такая распиновка. Красный, черный, белый, коричневый, серый, синий, серый, фиолетовый, зеленый, желтый, оранжевый. И вот такая вот их последовательность в этом гнезде. То есть 10,9 это плюс, ну, центральная жила, и 9 это наружная. Это красный, черный. Ну, черный наружный минус, красный плюс. Ну и дальше вот так вот. Это если может, например, у вас камера с откусанными разъемами, тут торчат просто цветные проводочки, надо подключить.